Сегодня плохая погода, за окном идет дождь, и я решила поснимать видео про эфирные масла от кашля. Итак, если у вас сухой кашель, что может помочь? Смесь бриз. Взрослым людям можно наносить на грудную клетку с небольшим количеством базового масла. Также от сухого кашля подойдет масло корицы, масло гвоздики в сочетании с маслом кипариса или сибирской пихты, или масло эвкалипта. Но имейте в виду, что корица и гвоздика – жгучие масла. Обязательно берите побольше базы и проверьте их на кожную чувствительность. Нанесите на внутренний изгиб локтя и посмотрите, чтобы не было никаких негативных реакций.